Мы поменяли свекровь на собаку. И нет, это не кликбейт. Именно так сказала моя свекровь, когда мы с мужем после свадьбы забрали мою собаку жить с нами. И да, мы живем отдельно. Все это время она нелестно высказывалась о моей собаке. Цитирую: она разрушит у вас весь дом. У нее будет очень много грязи. От нее. Вот это вот моя свекровь видела? Гель-мыло для лап, шампунь с хлоргексидином, шампунь от блох и клещей. У моей собаки даже фиолетовый шампунь есть. Ну и какая там грязь? Моя собака чище многих людей. А разрушенный дом вы где-то здесь видите? Я нет. Ну и кто из нас прав?